Астон какой умный. Ой, какой красивый. Ой, ты такой вот он нарцисс. Ой, какой мальчик. Ой, какой. Ой, ой, вообще шикарный. Ты такой у меня красавец. Вот любит, когда его хвалят. Вот лорд, он и есть лорд. Очень любит, когда его хвалят. Меха начал отращивать себе на зиму. Орошна. Ороша. Ороша, Ороша. Хулиганка такая она еще одна. Вот у нас хороший тоже глаз, красивый. Скажи всем привет. Да, такая девочка. Ух, хорошая. Даже Ороша не переживает вообще ни за что. Вот такая легла, да?